Сегодня нам предстоит познакомиться с тем, как мы говорим о том, что за окном, то есть о погоде сегодняшней, о времени года, в котором мы сегодня находимся, и о том, как может быть погода сегодня и вчера, сегодня и завтра. Мы сможем сравнить погоду, мы сможем говорить на более сложные темы о том, как сегодня, как вчера было теплее или холоднее, и как завтра по прогнозам будет теплее или холоднее. Это очень интересно и очень важно уметь сравнивать. Это непросто, но вы этому будете обучены.